Что происходит, если вы не посчитали себестоимость каждой услуги по ремонту и пошиву в ателье? Получается, что одна услуга сделана вами в плюс, допустим, 1000 рублей, а другая в минус 1000 рублей. Вместе результат 0. Вы много работали, но ничего не заработали. Единственный выход – сесть один раз и посчитать свои цены, посчитать себестоимость на каждую услугу ремонта и пошива. Как это сделать быстро, я рассказываю на своем бесплатном эфире. Регистрируйтесь прямо сейчас.